Я, короче, как всегда опаздываю, потому что я с утра монтировала влог. Еще я одета как бомж. Просто фэшн. Вот, сейчас я иду гулять в парк Горького. И Игорь, проси меня, если ты меня будет ждать. Сейчас запыхалась, потому что я бегу практически. Так, я погуляла с Игорем. Я ничего не снимала, потому что я не знаю почему. Да. Мы сейчас сидим в хинкальной, короче, в ресторане сидим. А, на КП Ресторан, на Арбате с колянчиком. А... Вот. У нас все хорошо, я встретилась со своей лучшей подругой. Yeah. <laughs> вот. Мы сейчас сидим, едим, пьем. Ну, в воду. Видите, что очень мило? Пришел официант и бесплатно нам чай принес. Он сказал, типа, от меня. Это очень мило, это безумно мило. Не могу. Значит, мы сейчас будем готовить, и уже среда. Я вчера не снимала, как я в МГИМО была, потому что у меня мозги были не этим заняты потому что писать полтора часа сочинения по литературе это не айс. Вот, сейчас мы будем готовить что-нибудь. Мы пока не определились, что. еще я выгляжу как дебил. Это нормально. Ну ладно, я спокойно. Короче, смотрите, как мы готовим все. Я... Женщина.

В общем, все, 10 минут прошло, мы сейчас будем готовить Ой, к Да, я тоже прожала. Так, а еще мы поснимали перископ, нас назвали жирными, но окей. Но ну, в принципе, мы это и так знаем. Но попка ничего. Но попка ничего, да. Где у тебя сейчас сковородки? Смотри, какой он красавчик, Покажи. Он жарит Ты не Крушила май. Вот такое можно? Да. Не урони, пожалуйста. Uh -huh. Мне кажется, нужно немножко побольше сахара. Так, и что? И в каком количестве? В общем, я жарю хотя бы кого-то. А да, а я Да, она кокаин. По кокаину. Что ты, какой кокаин? В нашем доме такого нет. Смотри, они сейчас склеятся опять, Настя. Нет, не склеится. Там ты, я так сказала. Это было все на сегодня. Если вам понравилось, то ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал и ждите нового влога. Я не знаю. Всем спокойной ночи.